Да, да. Да, главное, чтобы вы поставили. Ну, вы проверку не проводили, как вы можете про основание? Она распространила обо мне мою частную жизнь, вы понимаете? И жизнь моей семьи. Ваши копии? То есть, я вам расписался, как вы просили? Ну да. Вот, я вам дал разъяснение, что оснований нет. А как можно распространять частную жизнь? Это не наказуемо? Так надо проверить. Ну хорошо, рано или поздно я добьюсь, чтобы она села. Да, очень хорошо. Все потихонечку бумерангом вернется вам.